В Актюбинской области полицейские выясняют причины смертельного столкновения автовоза с поездом на железнодорожном переезде. В результате ДТП скончался 43-летний водитель автовоза, гражданин Кыргызстана, который направлялся из России в сторону Актобе. Момент страшного столкновения попал на камеру видеонаблюдения, где видно, что несмотря на запрещающий сигнал светофора и опущенный шлагбаум, водитель не пытается остановиться. В итоге он выехал на пути. Спасти мужчину не удалось.